Детки у нас в Луганской области, у нас есть временно переселенные с Луганска. Детки у нас есть, детки многодетные, с многодетных семей. Также есть воинов АТО, детки. Ну, собрали, идея пришла, чтобы показать. Мы, в принципе, не первый раз детей привозим. Мы на зимних каникулах, на тех были. Осень, весной мы у вас здесь были. Идея в том, что через деток донести для других, чтобы они приехали, рассказали, что здесь действительно Украина, что здесь Россия нам не надо. Вот пытаемся через деток это все донести. Привезли мы 30 детей. То есть можно было и больше привести, ну, скажем, власти не откликнулись на нашу просьбу помочь. Поэтому поездка немножко оказалась платной. Сейчас вот мы попали раз в училище Багуна. Нам бы хотелось встретиться и, скажем так, идея есть такая, что привозить детей, чтобы дальше не продолжали, становились военными. Они видели это все своими глазами и освобождение, когда сутки не смолкала канонада, все сидели по домам. Ну, если мы детей не воспитаем как надо, то, наверное, это будет еще прокол. В Харкове побывали, уже... Та ну і тут в Києві. Я у столиці не в перший раз, але у місцях, у яких ми побували сьогодні, я уперше. Ми були у військовому музеї. Там е, нам розповідали про другу вітчизняну війну. Ми дивилися залишки від мін. Тут красиво, і цікаво. Мені дуже подобається. Я у столиці не перший раз, але тут дуже красиво.